Привет, дорогие друзья! С вами, как всегда, Яна, и вы на канале Нави Джуниор. Челленджер стадия этого менеджера подошла к своему концу, и самое время подвести итоги и сделать свои пикеми на следующую стадию, на стадию легенд. А делать мы это будем вместе сегодня с Димой. Привет, Дима! Привет, привет! Ну что, рассказывай, делись впечатлениями, как тебе челленджер стадия этого менеджера. Кто удивил? Ну, он, наверное, ну, не так, как удивили, больше, ну, вот эти ребята из Косово, и Иглс, 3-0 зашли. Кто бы мог подумать, да? Ну, жестко было, жестко было. Кто тебя удивил в плохом значении этого слова? Наверное, ОГЭ. Okay, я думал, что ОГЭ okay, пройдут. И, наверное, еще Cloud9 плохо стартанули. А Легион, которые начинали 2-0 и по итогу вылетели с этого да я Да я, я, я в них не верил изначально. Угу, ты в них не верил изначально. Мне Хорошо. кажется, это было чудо, B1, типа как они прошли 2-0, угу. ну, на начали 2-0. Как тебе перформанс Виталити на этом мейджоре? Неудивительно. Виталити должны были забирать свой слот, потому что они, типа, как топ-1 сейчас вроде на HLTV. Ну, сейчас уже фейзы топ-1, они на второе место сместились. Но, в любом случае... Такой у них неоднозначный был старт, но по итогу все равно не прошли в Легенды. И, к слову, первый матч Нави в стадии Легенд как раз будет против Виталии. Поэтому будет очень интересно посмотреть. Что скажешь про бразильские команды? Не знаю, удивили то, что, типа, две бразильские команды улетели 0-3. Думаю, они хоть что-то покажут. Но Фурия очевидно, были, ну, выйдут. Меня еще удивили, еще удивили то, что за бегов никто не болел. Типа, все, никто не ставил бегов на проход. Почти да, никто да, ни, да, да, никого да. не видел. Ну, я за них топил, я типа, я типа знал, что они пройдут, но ну, это очевидно. Я просто не понимал, почему никто не верит. Окей, тогда мы переходим с тобой к стадии легенд. Самое время сделать свои пикемы. Но перед этим я предлагаю тебе для того, чтобы нам было проще, а, зайти на а, матчап-калькулятор. Таким образом, мы сможем для себя четко осознать, кого же мы будем пикать. Итак, первый раунд у нас фейзы против Cloud9. Как думаешь, кто сможет забрать это быстро of 1? Uh, мне кажется, Cloud9 uh, победит в этой б 1 Cloud9? Сладки. Да. Uh, внезапно, хорошо. Окей, ставим на Cloud9. Na'Vi Vitality. А, uh, Na'Vi. Na'Vi. NIP и Fnatic. Uh, NIP Fnatic. Наверное, все же NIP. Энс против Фурия. Помним, что мажор находится в Рио, поэтому, вполне возможно, Фурия будет на плюс морали за поддержку. Да, мне тоже кажется, Фурия. Мне кажется, они те, которые могут вылететь 0-3. Хорошо. Дальше у нас идут Спраут и беги. Мне кажется, беги все же выиграют. Там будут ребята по опыту на пиках. Плюс они уже успели разогреться на челленджер-стадии. Хорошо. Хероик и Outsiders. Наверное, все же Outsiders. Спириты и Bad Иглс. Бенни Сиглс. Угу. Хорошо. И Team Liquid против Маус. Мне кажется, Liquid выиграет тут. Хорошо, раунд два. У нас Нави против Cloud Nine. Тут очевидно. Ну, Нави, конечно. Нави. Найп uh, против Furia. Наверное, все же NP. Все, все же NP, хорошо. Uh, Team Liquid против BIG. Uh, Liquid, наверное. Liquid, хорошо. Bad New Eagles, Outsiders. Мне кажется, Outsiders могут удивить, но все же Bad New Eagles выиграют. А uh, Faze Vitality? Это кто сейчас выходит на 0-2, это будет, ну, наверное, Faze выиграют. F Faze, хорошо. Ends Fnatic? Uh, скорее всего, Ends заберут. Uh, справа Sprout, вот Маус? Да. А, вот, скорее всего, Мауза. Мауза. Хорошо. Их хероик против Team Spirit. Надеюсь, Team Spirit выиграет. Давай Team Spirit. Team Spirit. Хорошо. Третий раунд. За проход 2-0 у нас Team Liquid против NAP. Скорее всего, Team Liquid. Соглашусь. Bad New Eagles против Na'Vi. Блин, Bad New Eagles 3-0. Не, ну Na'Vi должны забирать. Na'Vi. Согласна. FURIA против FaZe Uh, Cloud9 против Ans. Cloud9, скорее всего. Окей. Okay. Team Spirit против BAG. Uh, скорее всего, Team Spirit должен забирать. Spirit. Окей. Okay. Mouse Outsiders. Они уже вроде играли, мне кажется, Outsiders выиграют. Fnatic против uh, героек. Да, блин тяжко, наверное, Хероик выиграют. И Виталити против Спро. Ну да. Ну, Виталий ну, Виталити ну, должен забирать, конечно. Виталити будут забирать. Хотя Спро, ну хотя Спро, ты могут удивить. Бэйд Ньюиглс против NIP. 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 Cloud Knight uh, Outsiders. Uh, Cloud Knight. Uh, скорее всего, фази, но Фейзы должны. Я тоже думаю. Маус uh, Энс. Mm, наверное, Маус. Маус. Беги, героик. Скорее всего, героик. Скорее всего, Героик. Хорошо. Фурия, Виталити. Интересный mm -hmm. очень матч. Виталити, Виталити, мне Vitality. кажется. Хотя, хотя... Не, Фурия должен забирать, Фурия, Фурия. Пятый раунд у нас. Э, Последний Бэ... раунд. Бэдни Уиглс против Героик. Блин, так хочется, чтобы Бэдни Уиглс пришли, но, скорее всего, Героик заберут. Я тоже так думаю. Аутсайдерс, Фурия. Мне кажется, Фурия будет напряженный матч. А, думаешь, Фурия? Да, в игре, да. Мне нравится, что у и них тут... даже лого похоже между собой. И тут, скорее всего, спирит. Получается, вот такой пикем -эм. у нас проходит, очевидно, Нави, Team Liquid, Face, Cloud, NAP, Team Spirit, Фурия и Heroic. Тогда переходим к твоим пикемам. Ты играем на медальку, получается. Хорошо. Хотя у меня играем. уже правда. Ты ставишь сразу так, так. Скорее всего. Я Фейзнави, да. Вот, да, кстати, очень было вот бы так. прикольно увидеть финал Фейзнави, и чтобы мы, как бы, закрыли гештальт еще с Антверпена и смогли взять реванш. Я бы, я бы хотел еще финал увидеть в Нави cloud Найн или Нави Liquid. Мы вчера обсуждали, Liquid что было бы прикольно увидеть На'ви Виталити. Vi но... Не, Но. я не я, не я, я жду. Я жду Фейс Нави. Ребят, пишите комментарии, комментариях, какой финал вы ждете. Ну, там точно будет Нави, очевидно. А кто будет э, вторым оппонентом Нави? Не пы, наверное. Не пы, наверное. Ну, там, как бы, он еще героик есть, я вижу у тебя. Угу. Фурия. И теперь кто кто, получается, у меня есть слот на 3-0 и есть на проход? Спирит. 3.0 Spirit, э, м -м -м -м, ну смотри, они, скорее всего, прилетели ну, я... только <свист> сегодня или да, вчера. Да, да. uh, Jetlag, вся другая штука, ребята уже разогрелись, поэтому не знаю. Это все зря же наиграть. Да, Мне ну, кажется, посмотрим. так. Ну давайте Team Spirit 3.0, все равно играем на У Мне должны тут, ну хотя бы 5 должно залететь же. Хотя бы 5, да. Как думаешь, кто самый слабый в этой стадии? Да, наверное, По... я поставлю спиртов. На 0.3. Блин, хотя они могут забрать одну какую-то игру на бау 1 вообще чудом. Раунды не играют против бегов. В принципе, в принципе. Блин, а, они а удобный соперник. Да, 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 довольно-таки. Да ладно, Фнатик ставлю на 0-3. Вот я думаю, поставить Маус или Хероик. Хероик. Вообще... Мне кажется, Хероик 100% должны проходить. Ну да, да, Хероик посильнее Маус. Ну получается как-то так. Получается как-то так. Ничего менять не будем, так и оставляем. Получается так. Всегда на мажорах есть темная лошадка этого ивента. Как думаешь, кто в этой стадии сможет нас удивить? Наверное, удивить хорошим это могут удивить Спирит. Спирит? Они как молодой состав. И, наверное, и Ликвиды могут как 3-0 пройти. Могут 3-0 пройти. Кстати, да, такое может быть, мне кажется. Плюс обнуленный состав, они на плюс морали, мне кажется, что вполне возможно. Вот такой вот пикем у нас вышел. Друзья, пишите в комментариях, что думаете по поводу Пике Дима, с чем вы согласны, с чем вы не согласны, и кого вы пикнули в этой стадии. Ну а с вами был канал Навит-Джуниор. До скорой встречи. Пока-пока. Пока. -пока. Пока.